Захолустная сказка. Тюрьма, огороды, кабак, да подгнивший сортир на таком же гнилом косогоре, да наивная вера в спасительные чудеса. Бог не сдал и не спас, и смеется, и плачет дурак, и трепещет леса в золотом дырявом уборе. Беззаветный дурак бесполезную службу несет. От хлопот тошнота, от раздумий сверление в затылке. Бог не сдал и не спас, и из жалости не обнесет благодатью своей из простой пол-литровой бутылки. Наш народный Господь, он такой же, как мы, мужики, вовсе не был распят на пригорке чумными жидами, с нами жил, с нами пил, протрезвел, давился с тоски, да и толку ему безутешному мыкаться с нами. Вот остались одни, чем умеем, врачуем тоску, как попало чудим, да и много ли спросу с проклятых, он теперь далеко, там, где вечно стоит на чеку римский злой караул в золотых сплошь порубанных латах.